Следующая новость для возлюбленных. Следующая новость для возлюбленных. Нам уже не хочется дальше снимать эту херню. Вот так вот? Да, нет, на самом деле, небольшой анонс. Миша, я не могу такие вещи говорить. Давайте. Привет. Всем тыдыщ, это так себе влог, и меня зовут Миша Серяк, и это Максим Лупанин. И сегодня мы делаем новостной обзор тех новостей, которые прошли за неделю, которые мы подглядели. Где ты, Максим, подглядел эти новости? На одном местном сайте мы ссылки на все новости дадим, можете посмотреть повнимательнее, ознакомиться с ними. Все ссылки в описании. Итак, первая новость. Греция займется промышленным производством каннабиса. Миш, Максим, что думаешь? это потрясающе. Греция хочет выйти из кризиса с помощью конопли. Типа, знаешь, там, не знаю, в твоей жизни что-то не так, ты чувствуешь кризис. Мне кажется, нам тоже нужно что-то подобное, типа наш ответ за границей. Где наш ответ за границей? Где лидеры? Даешь, я не знаю, там, Russian Garage Alka RF 2018. Итак, следующая новость романтическая. Путин захотел расцеловать работника в Уфе. Почему нет? Кажется, эта новость как-то связана с первой новостью про каннабис. Ну, я думаю, да. А помнишь, это был сериальчик такой там про этого чувака на заводе, там, или в Челябинске, по-моему, Дулин, настало твое время. Максим, у тебя было такое, что ты хотел кого-то поцеловать? Работника в Уфе, бармена, таксиста? В Уфе точно нет, а вот таксиста... А в Красноярске А было, вот да? таксиста, да, в Красноярске, ты знаешь, прям еле удержался, знаешь, хотел, 7 звезд хотел поставить ему, а там 5 просто в приложении только, ну вот, думал, как бы его еще отблагодарить, но сдержался. Просто погладил коленку. Свою, да. Реальная жизнь, реальные новости, реальный Саяногорск. Следующая новость довольно неоднозначная. Житель Саяногорска убил свою девушку за то, что ей не понравилось, как он ее подстриг. Миш, за что тебя хотели убить когда-нибудь? Слушай, я помню, я маленький, подстригался. Меня папа повел в парикмахерскую, принес или привел, я не помню. Я помню, тетя стриглась, и она, кончиками ножничек ухо мне задела, и я, конкретно на нее знал, что она меня пыталась убить, ревел. Бате, наверное, было некомфортно в этот момент. Наверное, он меня хотел убить в этот момент. А мне кажется, ей было более некомфортно. Тюдюнь-тюдюнь-тюнь. Пиу! Следующая интересная новость. В России предложили ввести обязательное тестирование на совместимость до свадьбы для тех, кто желает вступить в брак. Как считаешь? Вот я считаю, это офигенная прошел? тема, смотря с кем. Ну. Ты и я? Тебя бесит что-нибудь во мне, Максим? Чтобы не получилось, как в прошлой новости, где парень из Саяногорска убил свою девушку за то, что ей не понравилось, как он ее подстриг. Вот. Такие моменты лучше заранее узнавать. Ты в браке? Вы в танцах. Да, я в браке 5 лет. Ну, ты знаешь, я не знаю, прошли бы мы этот тест или нет. Я считаю, что наоборот, иногда люди совсем прям противоположные, и они вот как пазлик, так знаешь, щелк, и подошли друг к другу. То есть ты все-таки против этой штуки? Потому что ты бы тогда не был в браке 5 лет или что? Не факт. Не, я считаю, это офигенная штука все-таки. Вот, и, возможно, многим пикаперам и парням понравится, знаешь, там, типа, провел с кем-то ночь, утром вы просыпаетесь, ты открываешь гороскоп совместимости. Извини, милая. Не сегодня. Я бы за, но звезды говорят об обратном. А еще, кстати, вспомнил похожая новость. Про что? Я забыл. Про тест? Эту новость? Нет. Про то, что... Да. А ты обращал внимание, что, я не знаю,
Я когда поворачиваюсь к тебе, я не могу смотреть там тебе в ухо или в глаза, я почему-то на губы смотрю, и я потом думаю, как это по-гейски смотрится вообще на видео. Как такое возможно? Я не обращал внимания, сейчас я буду смотреть. Сейчас ты будешь смотреть не на губы. После этого, короче, закон становится законопроектом. Ты о чем? У тебя лицо смешное, Миша. Была как-то раз такая херня на работе. Я в Енисей Телекоме работал. Приходит мужик, я там, типа, спрашиваете, что вы хотите? Ну, он такой, расскажите мне про модемы. Я начинаю рассказывать, смотрю ему в лицо, короче. Оно нормально, вот совершенно адекватный мужик пришел. Я смотрю, и он, сука, так внимательно меня слушал, что меня... Я такой рассказываю, знаешь, Я ну, просто очень живо себе это представляю. вот, бывает, ты говоришь с человеком нормально, а тут вот я говорю и понимаю, что вот-вот заржу. И я как бы не могу расхохотаться, но и серьезное лицо не могу сделать. Я говорю, и вот так вот, знаешь, как машину заводит, он там проскакивает что-то, вот я так тоже ему рассказываю. Говорю, дальше... И, короче, в определенный момент я, сука, как взорвет просто. Я не могу, я ржу. Я останавливаюсь, такой, фу. Извините. Кстати, то, что ты рассказал, очень хорошо подходит к первой нашей новости. Мне кажется, в Греции так сейчас любые переговоры будут происходить. В любом магазине при покупке товара. И, кстати, была же еще новость, что после 5-летнего сожительства, ну, типа, ты 5 лет живешь с человеком, с каким-то, и это уже считается браком, да. То есть не надо жениться, не надо там заключать, ставить штампик в паспорте. Просто ты уже становишься как бы по факту женатым или замужним человеком. Я люблю эту страну. Здесь есть правосудие. Вот где-то видел интересную штуку по этому поводу. Вот так вот живешь с пацанами 5 лет в общаге, и все, ты замужем. Или женился. Да. А сколько ты уже в отношениях? Ну, почти 5 лет. Вот. Ты смотри, Я может быть, задумался. может быть, время пройти новости. тест на совместимость, пока не приняли. Тест на беременность, он аннулирует результаты теста на совместимость или нет? Как считаешь? Ну, я думаю, да, он как-то... Дополнительные баллы дает какие-то на совместимость. Ну что ж, это были все новости на сегодня. В принципе, были еще новости про 4 правила здорового образа жизни, про глобальное похолодание, да, но это вы все можете посчитать сами. В завершение хочу сказать, что сегодня я увидел, как... Наберите на ютубе Децл без фанеры поет. Вот. Витас. А я что сказал? Слушай, Миш, а у тебя... Давай поговорим, какие у тебя новости были. Есть у тебя какие-то новости интересные в жизни? Ты хочешь меня подвести вот к этой собачьей истории? Мне правда интересно, что у тебя с собакой произошло. Предвкушение, что же будет дальше? Подписывайтесь на нас, если хотите узнать мою историю с собакой. Мою собачью историю. Вкратце, над какой ситуацией мы сейчас ржем. Об этой ситуации мы расскажем в одном из следующих выпусков. Да, дело в том, что Мише в рот кашлянула собака. Это был так себе влог. Ссылки на новости в описании. До встречи. Bye.